Привет, дружище. Не знаю, как начать. Короче, у меня тоже стук около правой стойки, ну, точнее, где лобовое стекло. Тут ребята посоветовали посмотреть, где петля капота. Сегодня в интернете тоже много лазил, смотрел, и наш тоже как ребята делают. Ну, сейчас ссылку не найду просто. У меня вот тут вот еще лопено, блин, я из-за этого думал, что трещит. Не трещит прямо около лобача. И сейчас вот более подробно решил залезть посмотреть все-таки, потому что эта гадина тоже мне надоела уже вся. И нашел вот такую штуку. Думаю, тебе тоже будет интересно залезть у себя тоже глянуть. Короче, вот трещину прям видать хорошо. Вот. Просто, короче, дергаешь за петлю. Вот петля правая. И вся петля поднимается. И вот он стук. Все легко. Все нашлось. Откуда это все стучит. Давай, счастливо.